Значит так, Chevrolet VT200. Под торпедой появился ужасный звук. Дребезжание, тарахтит под самой торпедой. Непонятный звук. В общем, достало мне это, решил найти это дребезжание. Пришлось раскурочить тут пол машины. Но я нашел это. В общем, вот эта центральная панель. Открутил. Ну, как она снимается, не буду рассказывать, есть видео в интернете. Снял. Вот здесь вот, между вот этими вот штучками и воздуховодами, вот такие вот переходнички. Они крепятся на двух винтах. Вот они попустились, и смотрите, что происходит. Сейчас. Просто телепается, дребезжит ужасно. Вот оно. То есть подтягиваем по два винта. Я думаю, проблема уйдет. Да, еще один момент. Обратил потом внимание, часы тоже крепятся на двух винтах тут. Одна сторона была зажата нормально, вторая была попущена. Тоже вот тут вот люфтило, тарахтело. Так что тоже, если будете вот сюда лезть, обратите внимание, может тоже надо поджать.